Здорово, ребятушки! С вами Оладушки! Привет, привет! Добро пожаловать на наше предновогоднее видео, которое по старой доброй традиции мы выпускаем в новогодний вечер. Так что все, кто сегодня с нами, готовьтесь к празднику, кушайте оливьешку или что у вас там принято кушать на Новый год. А мы просто посидим с вами, немножечко пообщаемся, немножечко подведем итоги. Возможно, пожелаем вам что-то. Да, точно пожелаем. Так вот, год у нас был хороший, я бы сказал, потому что были хорошие игры, хорошие эмоции. Жаловаться абсолютно не на что. Опять же, канал становится больше, и большое спасибо всем, кто пришел, всем, кто уже с нами давно, всем, кто пришел, добро пожаловать. Оставайтесь с нами еще надолго. Я буду не против. Если вы кого-нибудь еще позовете к нам, то будет еще лучше. Ребятушки, совсем скоро наступит Новый год, который принесет нам новые игры, новые эмоции. Много чего нового будет, но давайте не забывать про все то хорошее, что осталось в старом году. И давайте унесем с собой все эти хорошие эмоции, хорошие ощущения. Пусть они греют нас на протяжении этой зимы, на протяжении этой холодной погоды. А мы с вами будем находиться в тепле, в уюте, возле елочки с горячим шоколадом. И будем наслаждаться этим праздником. Что думаешь, кот? Я бы хотел сказать абсолютно всем, кто на нашем канале помогает нам, спасибо за то, что они с нами играют, помогают нам записывать. Это же так хорошо. А что ты думаешь, Оладушка? Это золотые слова, воистину золотые слова. Да, ребятушки, спасибо вам еще раз всем, кто участвует, всем, кто пришел, всем, кто смотрит. Спасибо вам за то, что вы с нами, и мы желаем вам здоровья, счастья. Желаем вам быть веселыми, счастливыми. Желаем, чтобы у вас хорошо прошла встреча этого года, и чтобы весь следующий год у вас все было просто замечательно. Горячего шоколада? Давай. Оп. За следующий год. А пока что давайте наслаждаться. На этом, пожалуй, будем заканчивать, чтобы не отнимать у вас слишком много этого праздничного времени. Просто еще раз с Новым годом, счастья, удачи и всего вам и побольше. С Новым годом! Играйте в хорошие игры.